Здравствуйте, уважаемые друзья, здравствуйте, уважаемые подписчики. Рад приветствовать вас на канале Владимир Ж. Такие дела. И, как вы догадались по первым кадрам, речь сегодня пойдет о решении технических проблем, связанных с водоснабжением. На кухне ли, в ванной ли, открываешь кран горячей воды, раздается свист, раздается гул, гул разносится по всему стояку, по всему дому. И как раз именно в том диапазоне расхода воды, когда тебе необходимо помыть руки, умыться или помыть посуду. Поэтому, чтобы соседи окончательно не сошли с ума, в том числе и мы, надо эту проблему устранить, найти причину, во-первых, устранить, и ничего не поломав, ничего не испортив. Итак, как всегда, вы наслаждаетесь, смотрите. Я, как всегда, работаю, тоже наслаждаюсь. Что из этого получится, давайте увидим, посмотрим в конце ролика. Итак, приступаем. Начали. Ну, я уже примерно нашел источник вот этого свиста, нашел виновника, кто виноват в этом. Значит, у меня здесь стоит два редуктора давления. Они совершенно одинаковые, вольтековские, хорошие редуктора, ничего не могу сказать. Это мембранного типа. Холодная вода, про нее вообще не говорим, там проблем нет. Вот этот редуктор, который на горячей воде стоит, он тоже работает, он выполняет свои технические характеристики. Все здорово, все замечательно, все регулирует. Но вот только единственное, что начал свистеть. И вот этот свист надо устранить. Как это все сделать? Ну, попробуем разобраться вместе. Для этого надо его демонтировать, да, разобрать и посмотреть, что внутри. Снимается здесь не так уж сложно. Вся вот эта конструкция, она собрана на так называемых американках, на гайках, американках. Значит, прежде чем приступить к работам, надо перекрыть вводной кран, правильно, вводной вентиль. Вот почему-то показывает одну атмосферу больше. Значит, манометр врет, правильно? Значит, манометр врет. На всякий случай прикрываем еще один, вот этот. Вот, на всякий случай перекроем и холодную воду. Мало ли что. И отворачиваем вот эту гайку и вот эту гайку. Попробуем его разобрать. Аккуратненько. И выворачиваем регулировочный винт до конца полностью. Снимаем. Ничего такого нет. И вытаскиваем отсюда пружинку. Пружинка. Теперь нам надо открутить вот этот. Теперь давайте отвернем вот этот. Ух ты! Как легко пошел-то, надо же, а? Прям легко-легко. Такой пальчик. Надо открутить вот этот, здесь 8-гранный ключик. Я уже ослабил, идет нормально против часовой стрелочки. Теперь у нас мембрана вроде бы должна вылезти. О, все, вытащил мембрану. Вы видели, я разобрал редуктор. Визуально здесь никаких проблем нет. Все аккуратненько, все чистенько. Ничего не треснуто, ничего не порвато. Все красиво. В интернете искал причину, почему гудит редуктор. Нет ответа. Все перерыл, нигде, ни у кого я не нашел, в чем причина гудения редуктора. Было там одно видео на ютубе. Парнишка рассказывал, вот у меня редуктор стоит тоже так же в квартире, и гудит редуктор. Ну, он не раскрывает, почему он гудит, не разбирает его. Он просто заменил другой, поставил и все. Нет. Я вам хочу рассказать, в чем секрет. В чем секрет вот этого всего гудения. Откуда я это все знаю. Когда-то, давным-давно, еще в советские добрые времена,
я выписывал журнал «Наука и жизнь». И в этом журнале один добрый дяденька написал, что была такая болезнь раньше в советских кранбуксах. Вот это, в принципе, кранбукса. Вот он, в принципе. Вот эта вот резиновая прокладочка, она перекрывает вот это вот отверстие. Вот это вот отверстие, вот оно. Вот эта вот резиновая шайбочка, она как раз сюда и перекрывает вот это вот отверстие, закрывает. И он пишет, вот этот добрый дяденька в журнале «Наука и жизнь», он пишет: ребята, вот гудят краны, там, вибрируют, трясутся там или свистят по той причине, что вот в этой шайбочке со временем вырабатывается буртик или как его называете, буртик по краям. Показать вам поближе. Вот этот вот буртик вырабатывается, то есть прокладочка уплотняется со временем и вырабатывается вот этот буртик. Уберите вот этот буртик, и перестанет гудеть, свистеть и вибрировать. Понимаете, о чем я говорю? Вот, поэтому сейчас я попробую этот буртик убрать. Попробуем? Давайте попробуем. Мы посмотрим, прав я или не прав. Или прав тот дяденька, или не прав тот дяденька. И аккуратненько вот этими маникюрненькими ножницами я аккуратненько сейчас буду срезать этот буртик. И делаю ее как бы на конус. Вот это вот. Я ее сделал как бы на конус. Понимаете, да? Хорошо вам видно? Вот. И над филечком я сейчас ее, резинку эту чуть-чуть подшлифую. Как новая. Практически. Заусенец надо тоже снять. Как оказалось, ничего такого страшного и сложного в этом редукторе нет. Тут нечему ломаться-то, в принципе. Давайте собирать это все. Подтянем. Устанавливаем вот эту прокладочку аэробным герметиком. Сильно не надо. Вот так вот, аккуратненько. Сюда. Буль-буль-буль. И сюда. Буль-буль-буль. Все, установлен редуктор на место. Давайте пробовать. Пробуем. Терпежу нету. Нет терпежу. Открываем один вентиль. У многих может возникнуть вопрос: а нахрена тебе тут 10 вентилей? Ну, долгая история. Рассказывать, наверное, неинтересно. Ну, так получилось. Как говорят, исторически сложилось. Исторически сложилось. Опа. Опа. Так. Значит, смотрите, нигде ничего не капает. И пробуем открывать. Ай да мы. Ай да молодцы. Смотрите, открываю. Ни свиста нет. Ничего нет. Я очень рад. Очень просто рад. Итак, ребята, вы видели своими глазами, причина устранена. Ларчик просто открывался. Причину, я думаю, вам доходчиво показал, как мог. Думаю, что вы поняли, в чем скрылся, где скрывался этот страшный зверь, который свистел, соловей-разбойник. Вот. И хочу сказать спасибо тому дяденьке, который в 80-х годах прошлого века в журнале «Наука и жизнь» в рубрике «Полезные советы» описал эту причину, описал эту проблему, описал причину, как ее устранить. Спасибо мне, что я выписывал этот журнал, читал его, запоминал. И вот спустя годы это все пригодилось. И показал вам. Нигде я в интернете больше не встречал, не видел, вот где, как решить эту проблему. Что еще? Ну, все, будьте здоровы.
Заходите на канал. Всем пока-пока. До новых встреч.